В украинских соцсетях любят спорить, кто для нас больший союзник – Дональд Трамп или Джо Байден. Один громко уверял, что закончит войну за сутки, другой торжественно обещал быть с Украиной столько, сколько потребуется. Обещания звучали как музыка – быстрый мир или долгая поддержка. Выбирай на вкус. Но, как это часто бывает, реальность оказалась менее романтичной. Сегодня мы разберемся, кто из них подкрепил слова конкретными делами, а кто предпочел громкие заявления и эффектные заголовки. Друзья, приветствую вас на канале «Утилизатор реальности». Здесь мы разбираем мировую политику так, как она есть, без дипломатического макияжа и лишних реверансов. Если вам нравится, когда вместо пафосных речей голые факты и немного саркастического перца, устраивайтесь поудобнее, будет интересно. Многие сегодня прямо заявляют, что Трамп – пи***дун. Ну да, Дональд Трамп частенько несет такое, что президенту Великой Америки слушать стыдно. Язык без костей, чего только стоит обещание закончить войну за 24 часа. Но важно помнить, Трамп – президент другой страны, причем демократично избранный. Его задача не нам угождать, а американским избирателям. Да, нам может быть обидно, что он несет чушь и не следит за метлой, но это уже проблема американцев. Они его выбрали, вот пусть и терпят его выходки. Нередко звучат жалобы, мол, Америка, читает Трамп, помогает недостаточно. А с каких таких хуев США вообще обязаны нам помогать? Америка сует нос в чужие дела потому, что может себе это позволить. Не нравится, либо не позволь ей, если хватит твердости яиц, либо терпи, либо уж скажи за это «спасибо, добрый дядя Сэм». Никто нам ничего не должен в этом мире бесплатно. У каждого государства своих тараканов и проблем хватает. Мы, конечно, рассчитываем на помощь союзников, но строить иллюзии, будто кто-то воюет за нас, не стоит. Особенно глупо винить союзников в том, что помогли, но мало. Спасибо и на том, ребята. Ну а теперь давайте разберем по порядку, кто и что реально сделал для Украины. Сравним Трампа и Байдена в контексте помощи нам в войне. Начнем с Трампа. Репутация у него та еще. Мастер позаливать в уши. Во время предвыборной кампании 2024-го он десятки раз уверял, что закончит войну России против Украины за 24 часа. Стоит ему вернуться в Белый дом. Аплодисменты толпы гарантированы, а вот план, мягко говоря, мутный. И правда, став президентом снова, Трамп быстро дал заднюю. Реалии оказались сложнее, чем шоу на митингах. Пиздеть, не мешки ворочать, как говорится. И вот уже через пару месяцев его команда стала куда осторожнее говорить о мире. Никаких больше фантазий про один день и порядок. Даже госсекретарь Марко Рубио признал: никто не говорит, что все можно решить за 12 часов. А оказывается, война сложная, и болтовней ее не закончишь. Что же Трамп реально сделал, придя к власти во второй раз в январе 2025 года? К сожалению, ничего хорошего для Украины особого не светило. Он сразу принялся лавировать между желанием подружиться с Путиным и желанием не выглядеть совсем уж путинососом. Поначалу Трамп все еще пел дифирамбы Путину, тот для него свой в доску парень был. До недавнего времени. Но война диктует свое. Уже к лету 2025-го Дони внезапно прозрел, что Путин-то, оказывается, не горит желанием мириться по-хорошему и хочет не только Крым, но и половину Украины отжать. И резко пришлось менять тон, уже на более воинственный. Иначе в Конгрессе и союзники по НАТО совсем косо смотрят. Риторика Трампа в адрес Москвы быстро ужесточилась. Однако, слова словами, а на деле у Трампа все по-старому. Понтов много, толку мало. Помните его хвастливое «заключу сделку за один день»? В реальности Трамп тупо решил давить на Украину, чтобы мы пошли на невыгодный мир. В феврале 2025-го он встречался с Зеленским. Вышел скандал. Наш президент отказался идти на идиотские условия. Мол, отдайте территории и будет вам перемирие. Трамп разозлился, накричал на Зеленского и даже выпер его из овального кабинета, сорвав официальное мероприятие. Назвал Зеленского неблагодарным и с явным раздражением заявил, что вообще-то он, Трамп, лишь посредник, который ни за Украину, ни за Россию, а заключению мира мешает ненависть Зеленского к Путину. Логика гениальная. После этого, в марте 2025 года, Трамп заморозил военную помощь Украине, пытаясь выкрутить нам руки и заставить соглашаться на его мир. И только когда россияне уж совсем борзеть начали, в апреле 2025-го нанесли массированный удар по Киеву.
Трамп впервые выдавил из себя критику в адрес Путина. Грозно написал в соцсетях «Стоп!», призывая Москву перестать бомбить. Конечно, очень смелый твит. Путин, наверное, должен был обосраться со страху и сразу прекратить войну. Окей, так а что по реальной помощи при Трампе? Ну здесь вообще смех сквозь слезы. Вспомним, что обещал Трамп Украине. И что сделал? Обещал он, помимо мгновенного мира, еще и вооружение, но с оговорками. В ходе кампании Трамп постоянно повторял тезис: Европа должна платить больше, а США поменьше. Вы должны заплатить. Не хотят платить? Мы не будем защищать, окей? Заявлял он под аплодисменты своих мага-фанатов. По итогу Трамп все же согласился дать Украине ракеты «Патриот», о которых мы давно мечтали. Но не просто так, а через схему «За ваш счет, ребята». В июле 2025-го он объявил: «Патриот» будут у Украины через считанные дни. Правда, позже всплыли кое-какие детали. Оказалось, американский президент придумал схему: пусть европейцы отдадут Киеву свои комплексы «Патриот», а взамен купят у США новые ракеты. Гениально, правда? Получается, что Америка вроде как и помогла, «Патриот» ведь приехали. Но платить за всю эту пьянку придется пацанам за соседним столиком. В ЕС покритиковали эту выходку. Мол, если мы платим за эти ракеты, это наша помощь, а не твоя, дорогой Дональд. Обещать оружие, а потом сказать, что за него заплатит кто-то другой? Ну такой себе не, ехидно заметила одна из европейских лидеров. Сам Трамп, конечно, бодро рапортовал, какой он красавчик. И Украине помог, и НАТО заставил раскошелиться. Два в одном. Но по факту, без европейцев его обещания так бы и остались пустым звуком. Итого, с Трампом картина выходит следующая. Обещаний и понтов. Вагон. А реальной пользы – сгулькин нос. Наши люди метко называют таких персонажей трепло. Трамп именно таков. Делает шоу из любой темы, лишь бы себя любимого пропиарить. А когда доходит до дела, либо ноль, либо чужими руками жар загребает. Да, Украине такой помощничек достался сомнительный. Тем более цели у него свои. Ему бы быстро замять войну любой ценой, желательно ценой уступок от Украины, чтобы перед избирателями выглядеть миротворцем. В общем, Трамп – друг такой, что таких друзей за***й да в музей. Помогает нам больше на словах, чем на деле. И то с очевидной выгодой для себя. Теперь перейдем к Джо Байдену, которого многие называют настоящим другом Украины. В отличие от эксцентричного Трампа, Байден – дядька солидной старой закалки, дипломатичный. Он со самого начала полномасштабной войны занял четкую проукраинскую позицию. Помните его тайный визит в Киев в феврале 2023 года? Байден прошелся с Зеленским по Киеву под вой сирен и заявил, что США будут с Украиной сколько потребуется. Звучало очень вдохновляюще. Байден тогда прям обаятельно выступил, за что ему честь и хвала. Более того, при Байдене Америка стала крупнейшим поставщиком военной помощи Украине. Вашингтон без преувеличения залил нашу армию вооружениями на десятки миллиардов долларов. Такого уровня поддержки мы от США не видели никогда в истории. За это Байдену и американцам реально низкий поклон. Без этой помощи, честно, нас бы уже могло не быть на карте. Так что здесь без иронии. Спасибо, Джо, ты наш настоящий союзник. Но давайте копнем глубже. Все ли было идеально в байденовской помощи? Отнюдь. Американская бюрократия и перестраховка часто превращали поддержку в слоупок-шоу. Байден любит красивые фразы, но порой складывалось впечатление, что столько, сколько потребуется. Это и о сроках принятия решений тоже. Например, Украина с первых дней войны просила у Запада истребители. Ответ администрации Байдена в 2022 году: «Не, ребят, F-16 вам не нужны». Серьезно? Нам говорили прямым текстом, что в наших обстоятельствах самолеты избыточны. Но охуеть. И только через год с лишним, когда ВСУ уже зубами выгрызали небо у рашистов, Штаты таки дали добро на обучение наших пилотов и передачу F-16. Больше года ожидания. В результате первые истребители F-16 мы получили более чем через год после запроса. Да и то их используют в основном только для ПВО, потому что машин этих кот наплакал. Пока тренировали пилотов, пока согласовывали, время ушло. Как метко выразилась украинский депутат Александра Устинова: каждый раз просим что-то, а оно приходит через 6-9 месяцев. Когда на фронте все уже поменялось. Эффект не тот, какой мог бы быть. Приди оно вовремя. Золотые слова. А вот еще пример. Ракеты дальнего радиуса.
Годами Киев умолял Вашингтон дать что-нибудь, что могло бы достать до тыла россиян, хотя бы атакамс. Байден долго боялся, что это вызовет эскалацию и гнев Путина. И только осенью 2023 года Штаты скромно передали нам ограниченное число атакамсов. Да и то тайно и с условием не бить по территории России. Спасибо, конечно, но разве не очевидно, что если бы эти ракеты появились у нас на год раньше, глядишь, Крымский мост стоял бы не так уверенно. С такими примерами можно продолжать долго. ПВО «Патриот» просили ведь еще с весны 2022, а первую батарею получили аж в апреле 2023. Тут спасибо Германии, что продавила это решение. Танки «Эйбрамс» Байден упирался до последнего. В итоге пообещал 31 танк в январе 2023 года. Но на фронт они приехали лишь ближе к осени. Да и то «Эйбрамс» дали сугубо, чтобы уговорить немцев отдать нам их «Леопарды». Снова политика. «Химарс». Ну, тут американцы молодцы, сравнительно быстро поставили первые установки летом 2022 года, и эффект был огромным. Но потом долго не решались дать ракеты большей дальности, те же «Атакамс». Опять-таки страх перед эскалацией. Беспилотники «Грей Игл» или «Риппер». Отказ. А вдруг попадут к русским? И так далее. За каждым новым классом вооружений. Месяцы дебатов, утечек в прессу, споров в НАТО. И только потом зеленый свет. А время-то идет. Наши солдаты гибнут без нужного оружия. Вот и выходит, что в помощи Байдена было немало тормозов и бюрократии. Весной 2024 года эта тягомотина достигла апогея. В Вашингтоне долго спорили по новому пакету помощи. Якобы Конгресс буксовал. И, наконец, в апреле 2024 выделили 60 миллиардов долларов на помощь Украине. Байден радостно заявил: «Мы наверстаем упущенное, поставки начнутся немедленно». Звучало круто. Но дальше снова сбой. В Пентагоне начинался хаос с логистикой, пакеты помощи хоть и анонсировались, но на деле оружие нашло медленно и урывками. Через пару месяцев глава офиса Зеленского Андрей Ермак жаловался публично. Некоторые виды вооружений, объявленные в апреле, до сих пор не доехали. Сам Зеленский в июле 2024 прямо заявил союзникам: «Сколько еще продержится Путин?» Ответ на этот вопрос в Вашингтоне. Не ждите месяцами. Месседж ясен. Тяните резину. Война будет дольше. В итоге американцы будто спохватились и к концу 2024-го ускорили поставки, но драгоценное время уже было потеряно. Тем не менее, давайте по-честному. При всех задержках и недоделках Байден все равно сделал для Украины несоизмеримо больше, чем кто-либо до него. Под его руководством США сплотили союзников, вдолбили европейцам важность помощи нам, наложили кучу санкций на Россию. Да, хотелось бы, чтобы помощь шла быстрее и без лишних условий, но, возможно, и эта осторожность Байдена спасла мир от прямого столкновения с Россией. Он ведь реально опасался Третьей мировой, потому шагал маленькими шажками. Нам это не всегда нравилось, мы порой злились. Ну давайте уже самолеты, чё тянуть? Но как ни крути, Байден — друг, хоть и друг-бюрократ. Его стиль — красивый дипломатичный подход, без лишнего шума, зато поступательно. И повторимся, без поддержки администрации Байдена Украина могла бы и не устоять в самые тяжелые месяцы 2022 года. Итак, что мы имеем в сухом остатке? 2 президента США, и ни один не оказался для Украины идеальным спасителем. Трамп — шумный шоумен, который больше говорит, чем делает. Обещания громкие, а на проверку — пшик. Или помощь с огромной скидкой за чужой счет. Байден — искренний союзник, давший нам много оружия и поддержки. Но даже он не волшебник. Действовал медленно, стараясь усидеть на 2 стульях. И Украине помочь, и Путина лишний раз не разозлить. В итоге оба по-своему нас разочаровали. Один — откровенным пиздежом и эгоизмом. Второй — излишней осторожностью и бюрократией. Однако нельзя не признать, Украина, безусловно, благодарна и Трампу, и Байдену за ту помощь, что была и что осуществляется сейчас. Когда идет речь о выживании страны, любая помощь ценна. Американцы дали нам оружие, деньги, поддержку на международной арене. За это огромный респект. Без джавелинов и хаймарсов неизвестно, сумели бы мы остановить орковский натиск. Без дипломатического давления США мир мог бы и не сплотиться против агрессора. Эти вещи нельзя забывать. Мы говорим «дякуємо США», независимо от того, кто там сидит в овальном кабинете. И в то же время нужно твердо понимать, никто никому в этой жизни ничего не должен. У Америки свои национальные интересы.
Помогать Украине она решила, исходя из своих стратегических соображений: ослабить Россию, укрепить мировой порядок и так далее. Это совпало с нашими интересами. Отлично. Но рассчитывать, что за нас будут воевать или отдавать нам последнее, наивно. Поэтому не строим розовых грез. Наша страна, наша война. Другие помогут, чем смогут, а дальше самим пахать и воевать. И уж точно не стоит обижаться и винить союзников, мол, могли бы и больше дать. Повторим, они дали столько, сколько посчитали нужным и возможным. За это искренняя благодарность. А если чего-то не дают, значит, будем добывать своими силами. В конце концов, как говорится, хочешь сделать хорошо – сделай сам. Нам выпала историческая миссия – выстоять и победить в войне с превосходящим врагом. Союзники помогут нам оружием и санкциями, насколько смогут, но главный груз несем мы. И тут уж выбор простой – либо боремся до победы, либо нас не станет. Думаю, выбор очевиден. Так что спасибо американскому народу за поддержку. Ну а мы продолжаем работать. Вы были на канале «Утилизатор реальности». Если этот разбор вам зашел, поддержите лайком и комментарием. Алгоритмы это любят, а я люблю. И всегда с интересом читаю ваши мысли под видео. И, конечно, подписывайтесь, чтобы не пропустить новые ролики. До встречи в следующих выпусках. И слава Украине!